Всем привет! Сегодня я хотела бы рассказать вам о моем новом домашнем животном. Я знаю, я про него уже рассказывала в одном видео, но мне оно не понравилось, поэтому я это видео удалила. Это мои улитки, Макс и Жужик. Вы, наверное, не поняли, кто из них Жужик, а кто из них Макс. Жужик, он больше, а Макс, он чуть-чуть меньше. Вот это вот Макс, он чуть-чуть поменьше, и ракушка у него меньше, чем у Жужика. А вот это вот Жужик, он чуть-чуть боится камеры, поэтому так не высовывается. У него ракушка побольше. Вот сравните, какие они по размеру. Это Жужик, а это Макс. Кстати, мои улитки еще и косметические. Если они проползут в тебя или по лицу, или по руке, кожа становится как бархатная. Да, кстати, у улиток в террариуме нужно всегда увлажнять вот этой вот пшикалкой, потому что улитки очень любят воду. Они даже могут прожить неделю без еды, но им налить просто воды, и они будут жить неделю без еды, вы представляете? Итак, сейчас я хотела бы рассказать, как ухаживать за улитками. Первое, улиткам обязательно нужна вода, они без воды вообще не могут прожить, мне так кажется. Второе, конечно же, им нужна еда. Сейчас я расскажу, что мои улитки любят и что они не любят. Мои улитки просто ненавидят капусту, я не знаю, почему не едят. Если я положу им, допустим, лист капусты в первый день, там будет капуста хоть стоять, хоть я не знаю сколько, но неделю она там простоит, и они просто к ней не тронутся, потому что они ее просто не любят. Дальше, мои улитки, конечно же, любят листья салата. Вот даже сейчас ест одна из улиток, посмотрите. Вот, она ест листья салата. Они просто обожают листья салата, не знаю, почему они так любят. Я уже все перепробовала, и шпинат, и укроп. Я не знаю, почему ничего они не едят, кроме листья салата, они очень ее любят. Третье, улиткам нужен специальный террариум. Террариум продается в любом зоомагазине, но также большинство улитководов держат своих улиток не в специальном террариуме, как я это делаю, а в пластиковых ведрах, ну и в чем-то еще пластиковом, я не знаю. Так делают большинство моих друзей, у которых тоже есть улитки. Вот, и я тоже хотела держать в каком-то пластиковом ведре. Так можно, кстати, держать, если вы планируете заводить улиток. Но мы зашли с мамой за кое-чем, это будет в следующем пункте для улиток. Мы его купили, вот, и мама просто попросила, чтобы показали нам вот террариум, и нам показали, вот это был самый маленький, вот, нам он очень понравился, поэтому мы его купили, он стоил недорого, что ли, я уже не помню сколько. Так вот, зачем же мы заходили в зоомагазин? Это следующий пункт. Мы заходили за кальцием. Улиткам также нужен кальций, чтобы они росли. Без кальция они не будут расти, подрастать и так далее. В принципе, я все рассказала, как ухаживать за улитками. Итак, как я обещала, сейчас я покажу обзор на дом улиток. Вот это вот сам их дом. Вот это ихняя еда, листок салата. Вот это крышка из-под кока-колы. Я ее хорошенько вымыла, положила, и теперь она служит нашим улиткам как такой маленький бассейн, откуда можно пить. Они, кстати, иногда в нем купаются. Вот это вот кальций. Да-да, это кальций, вы не ослышались. Скажите, вообще не похоже на кальций. Я сама удивилась, когда пришла в зоомагазин. А вот это вот специальный грунт. Он смешанный с корой дерева. Кору дерева я взяла с орхидеи. Также здесь вот такая вот прозрачная штука, как вы видите. Ее можно открывать, чтобы подлить, например, улиткам воду или положить им кушать.
Или увлажнить сам террариум. И вот так вот она закрывается. Также есть вот такие вот дырочки, через которые улитки дышат. Также есть такая переноска, чтобы переносить наших улиток. Я надеюсь, что вам понравилось это видео. Пока!